Nissan Atlas, 94 год, он выдовый, мотор как? FD42. Это четырехцилиндровый, рядный, Да. не турбовой. Нет. Ну, соответственно, 94 год, там простые форсунки, простой НВД, не электронные, да? Итак, какая у нас проблема? Мы когда заезжаем правой стороной, ну, на кочку, Левый. нет, когда заезжаем правой, все нормально, то есть хорошо, а когда заезжаем левой, сильный стук, да? Да. Заехали на диагностику, посмотрели по рессорам все нормально, вот, но стук продолжается. Вот, изначально подумали, что это подушка двигателя, вот, начали смотреть, подушка двигателя тоже нормальная, правильно? А сейчас заметили следующий эффект. Ой, Да, увидели. Давайте поднимем кабину. Нашли причину стука с левой стороны. Да, нам подсказала вот эта потертость на шлангах, то, что трет. И, соответственно, с этой стороны тоже видно потертость. Это подсказало, натолкнуло на мысль, что стучит у нас с вами сайлентблок кабины. Сейчас я обойду. Давайте покачаем. Мы сейчас берем, качаем за кабину, и будет ярко виден люфт. Не, надо, наверное, с этой стороны. Ага. Смотрим вот сюда. На себя качал. Вот так, ага, вот за туда. Вот, вот, видно. Вот, соответственно, такой люфт дает у нас с вами и стук, и вот эту потертость. Так что, если увидите потертости на шлангах или услышите стуки на ямах, кроме рессор, это еще могут быть сайлентблоки кабины. Обращайте на них внимание. Всего доброго.